Друзья, я вас приветствую всех на канале. В общем, как мы видим, конь стальной у нас стоит до сих пор без двигателя. Точнее, двигатель мы в предыдущие выходные разобрали, сняли. Причину я показывал. То есть причина была в разбитых шлицах на коленчатом вале. В общем, шлицевой коленчатый вал, мы его вытащили, выбросили. У меня был заказан вал. Мы, значит, голый просто шестерни и подшипник. Подшипник я новый поставил. Заменили шестерни. Ну, то есть перебросили сюда. Перебили шпонки. Поставили. Начали собирать, когда его заметили, что цилиндр, вернее не цилиндр, а поршень сам выходит за головку, ну, за кромку блока где-то миллиметр, на 1, может быть, на 2 миллиметра. В общем-то, у меня была прокладка и 2 было новых прокладки. Мы подложили одну прокладку. Двигатель, короче, перестал вращаться коленвал, то есть его зажало поршень. Поставили потом в конечном итоге 3 прокладки. Вроде стало все прокручиваться, как бы без всяких проблем. Поставили все это на мотоблок. Непосредственно прикрутили сцепление. Значит, вставили свечу, все поставили. Вот. Единственное, что я что-то его как-то поставил, некогда было там, как раз мы занимались, резко пошли копать ручьи. Вот, и как бы этим вопросом я что-то не занимался. В общем, в дальнейшем, буквально вчера я начал прокручивать его кикстартером. Кикстартер тоже был, не стоял, в общем, поэтому не прокрутил я его. И отчетливо стал слышен стук поршня в головку. Но вот здесь вот что хочется сказать, вот не знаю. Никаких визуальных ударов, куда бы то ни было. Ну, понятно, я там ее делал. Крутил всего несколько этих прокрутов сделал. Во-первых, кольца заменили. Ну, как бы тяжело крутиться, ладно. Но вот здесь вот что заметили. Стоял острый рассекатель у нас. И он почему-то стал расплюснутый. Ну, то есть куда-то он бил. Первое, что напрашивается, это вот распылитель форсунки. Но вот когда смотришь на распылитель форсунки, он идеальный, то есть не видно здесь никаких следов ударов. Конечно, может быть, металл здесь намного прочнее, чем на самом рассекателе, поэтому здесь выработки никакой нету. Не знаю, в общем, в чем причина, разобрали. Ну, я сразу грешу на этот коленчатый вал, то есть вот на этот вот коленчатый вал. То есть, как бы, почему я так решил? Я когда менял коленчатый вал вот на этом мотоблоке, на дизельном, тоже на водянке. Позвонив тогда в магазин, мне сразу-то ребята из Garden Shop сказали, что меряй шейку коленвала. Почему? Потому что, говорит, они идут двух типов. Есть 109, а есть 111. Вот. И я померил, у меня как раз на 111. То есть он побольше был на 2 миллиметра. И этого как раз наличия не было. Ну, там хотя бы мне объяснили, там было понятно, от чего отталкиваться. Здесь, как бы, вот я поизучал интернет. Вчера там, вчера, сегодня. Как бы никакой информации о том, что вот эти коленчатые валы идут каких-то разных размеров. То есть просто он продается номинально голый, либо вот номинально он продается с шестернями, да. То есть там размеры есть вот этих вот валов, вот этого вала есть шестерен сколько, тут посадка под втулку. Ну, то есть как бы все вот это сделано, а самой вот этой вот расстояния вот от этого до сюда как бы нету. Я, конечно, вчера это все штангициркулем померил. Сейчас вот тоже вам покажу. Вот. Если мы сюда посмотрим, то вы это не увидите через камеру, наверное. А я-то вот увижу, что у нас какая-то... Так, сейчас, секунду. Ну да, вот 83 сантиметра. Ну, сантиметра, прям миллиметра. Не знаю, видно вам, не видно. Вот 83 миллиметра. Теперь я беру этот, отлаживаем в сторону. Берем вот этот вот, да, вал коленчатый. И замеряю я его.
Ну, и вот он показывает ровно на 1 миллиметр больше. То есть 84 миллиметра. И вот этот миллиметр, блин, как раз таки выходит выше из блока. Отсюда напрашивается вопрос, что делать и кто виноват. В общем-то, на просторах интернета я нашел вал коленчатый, вот точно такой же. Ну, я посмотрел, я в прошлом году его заказывал на Озоне. То есть, как бы там посмотрел в истории заказов, нашел его, да, действительно, вал мотоблока, вернее, дизельного двигателя F186, там туда-сюда голый. Ну, как бы все нормально, я его заказал. Сейчас такие же стоят, ну, лежат, то есть можно на Озоне заказать, можно заказать на Валберис его, то есть как бы без проблем. Единственное, что я нашел в Мотосити РФ магазин, мне кажется, единственный, который, ну, мировые моторы еще остались, наверное, и вот он, где продают запчасти. Нашел там в сборе, уже в сборе, да, стоит что-то порядка 6,5 тысяч рублей, 6200, по-моему. Голый стоит 2. Ну, как бы голый он один в один вот такой же. То есть купить еще один, собрать, поставить его, не знаю, как бы, что делать уже. Правда, сегодня еще порылся на Авито, нашел там под разбором, в общем, движок такой, не знаю, пока сейчас списался с хозяином, но ответа пока не получил. Может быть, у него что-то, если есть, может быть, ну, не знаю, какой хвостовик там у него, может быть, под шпонку, либо под шестерни, под шлицы, вернее. Так что вот такая история, непонятно, в чем причина. То есть, ну, понятно, что вот, все равно понятно, что миллиметр больше этого миллиметра как раз-таки не хватает. Куда бьет рассекатель, я хз, короче. Тут как бы визуально тоже на поршне никаких этих нету. Так что вот такие вот дела. Значит, не знаю, уже думаю все это дело бросить, но вот здесь вот взять сваркой, что вам показывает, там сварочкой здесь немножко капнуть, так сказать, на шлицы, и попробовать надеть в корзину, в новую корзину сцепления. Может быть, что-то будет. Что-то, может быть, бот, а может, что-то и не бот. Вот тоже двигатель стоял. Вот здесь какая-то маркировка, вроде как буква Z нарисована. Здесь вот какая-то маркировка, буква А почему-то нарисована. Хрен поймешь. Да, и по маркировке, вот еще что я отключаю, почему такие двигатели эти стоят. Коленвалы сейчас лежат на... Вот тоже вчера я грязи натаскал на него. Вот, маркировка H. А здесь GS. У этого маркировка 17 цифра стоит. TY цифры, буквы вернее. И вот кто его знает, что тут, как делу быть. Ну, я, конечно, когда его разбирал, я провожал в последний путь практически. Здесь я немножко резьбу забил. Ну, поправимое, в принципе, дело. И вот такая вот история. Я просто сейчас в замешательстве, что делать. Не, конечно, можно заказать на условный Валберис, оно придет, взять с тобой штангель, померить. Не такой, отказаться. Ну, не знаю, ну, сколько это будет тянуться. Это пришел бы в магазин, где они лежали бы вот так же, бы в доступе. Раз, смерил, а вот это беру. Блин. С одной стороны, хорошо, что я начал сейчас разбирать его, а не потом перед самым там синокосом. Так что вот, ребята, кто что думает по этому поводу. Кто, может быть, сталкивался, потому что в интернете я какой-то адекватной информации я не нашел по поводу вот этой вот всей истории. То есть непонятно, люди там ставят информация о том, что они бывают разных размеров. То есть я понимаю, что двигатель есть там 178, 190, 188, может быть, со 188, кто его знает. То есть никто покупал, написано так. Дизельный двигатель 186F, мотоблоков, мотопомп и так далее, генераторов. Ну, в общем, кто чем сможет помочь, помогите. Буду вам признателен.